2 глава, 9 по 11 стихи. Филиппийцам. Вы все в курсе, да, что я выпустил такой ежедневник, как бы проповедь на каждый день, да, местописание на каждый день, очень полезная штука. У кого еще нету, подойдите и спросите, особенно для тех, которые спешат по утрам, это вам поможет быть собранным. Господи, именем Иисуса, мы отдаем себя в Твои руки сегодня. Спасибо, что Ты был с нами с утра. Так четко, и так ясно, и так сильно мы переживали Твое присутствие сегодня. Я так обожаю Тебя за то, что Ты просто пришел сам. Спасибо за прославление, за свежее Твое помазание над ними. Спасибо, Господь, что Ты просто посещаешь народ Твой и утешаешь нас, ободряешь нас, поднимаешь нас, исцеляешь нас, восстанавливаешь нас, даешь нам надежду. Мы Тебя любим, благодарим и славим. Теперь мы хотим так сильно слушать от Тебя. Проговори нам, Господь. Мы просим Тебя об этом во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет. Я обещал продолжить ту проповедь, которую я начал в прошлое воскресенье. Кто из вас помнит о чем? Скажите. Не слышу. Как? Сила в имени Иисуса, да? Откровение имя Иисуса, именем Иисуса. То есть сила, все то, что вам надо знать об имени Иисуса. Это не просто имя, друзья. Но поверьте мне, это не просто имя. Ребята, братья и сестры, поверьте мне, это не просто имя. Но как это так, что этот парень, который уголовник, 15 лет в тюрьме сидел, ему просто рассказывали об этом имени. Он не видел Иисуса, он не встречался с ним. Просто кто-то пришел и рассказывал о том, что есть такой Иисус. И имя Иисуса, личность Иисуса, за него молились во имя Иисуса Христа или именем Иисуса Христа. И этим именем, и этой молитвой во имя Иисуса Христа изменила настолько координатно на 180 градусов бывшего рецидивиста, уголовника профессионального вора. 15 лет стажа в тюрьме заключения, что он стал как ребенок. Но что в этом имени? Это не просто имя. Это дух, прежде всего. Вообще-то каждое имя носит какую-то ауру. Каждое слово носит ауру. Но вот имя Иисуса, она, друзья мои, подкрепляется небом. Имя Иисуса приводит все воинства Божьи в состояние ожидания и готовности, боеготовности. И каждый раз, когда кто-то с этой стороны планеты полагается на это имя, небо, друзья, обязано посчитать и подтвердить авторитет и репутацию этого имени. Now, когда мы говорим об имени человека, конечно же нельзя разделить имя от личности этого человека. Вообще-то имя человека будет настолько авторитетный, насколько сам человек авторитетный. Допустим, если кто-то к вам сейчас подошел, молодой человек, допустим, подошел бы к... А это часто происходит здесь, на церкви.
Молодой человек подходит к какой-то сестре и говорит: вот кто-то тебя зовет, какой-то брат там зовет. А кто он? Андрей или Саша. А кто он такой? Не знаю. А зачем он меня зовет? Не знаю. Зачем я его не знаю? А если тут придет тот же самый молодой человек и скажет: девушка, а тебя зовут пастор Сандей. Что вы думаете, эта девушка делает? Побежит, да? О, почему такая разница? Какая разница, пастор Сандей и Саша зовет? Или Сергей зовет? Сергей. Личность, которая стоит за этим именем. Вот за каждое имя стоит определенная личность. Поэтому, когда мы что-то говорим, конечно, мы говорим какое-то имя. Это факт, что мы говорим: Саша тебя зовет, или Петрович тебя зовет, или Иван Иванович тебя зовет. Вот, но вот это важно, хорошо, это факт, что Иван Иванович зовет. Но если для меня Иван Иванович ничего не обозначает, все. Это тоже факт, что мы говорим: пастор Сонди тебя зовет, а человек, это уже разные реакции. Почему? Братья и сестры, слушайте внимательно. Иногда важно не сам факт, что это имя мы назвали, а еще важнее, кто стоит за этим или что стоит за этим именем. Допустим, если мы скажем, я это однажды уже сказал, если я пойду, допустим, и объявлю на всю Украину, завтра, или вы пойдете, будет выходной в Украине. Люди скажут: Сонди точно уже с ума сошел. А если президент Кушма, хотя он еще не ушел, он еще действующий, пришел и говорит: завтра постановлением будет выходной в Украине. Вот если вы не понимаете, почему, все равно будет выходной. Потому что президент. То есть важно не только то, что кто-то сказал. Я сказал, будет выходной, или кто-то сказал, будет выходной. А еще важнее, чем сказанного, есть кем оно сказано. Личность. Так, когда мы говорим имя Иисуса, мы не просто произносим имя. Мы не только выговариваем факт имя какое-то, но как только что мы называем имя Иисуса, вся личность и все значение, вся тяжесть, значит, кто есть Иисус, вся подкрепляет это имя, которое вы называете. Когда вы призываете его, вся его верность приходит в действие. Вся его сила приходит в действие. Вся его влияние приходит в действие. Весь его авторитет подкрепляет это имя, которое вы называете. Значит, имя важно. Но, то есть, даже земные имена важны. Но вот, когда мы говорим об имени Иисуса, о, вау! Поэтому мы читали в прошлый раз Филиппийцам 2 глава 9 стиха, что посему и Бог превознес его. Бог превознес Иисуса и дал ему имя выше всякого имени. Превознес его и дал ему имя не просто выше всякого имени людей, людских. То есть имя его выше имени Будды, right? Имя его выше имени Магомеда. Не надо нам сражаться и воевать с Магомедами или с этими мусульманами или воевать с буддистами или чтобы доказывать Иисус будет. No. Ему уже было дано имя, которое выше. Now, Бог небо и все творение уже возвысило его уже выше любой религии, которая была, right? Которая будет и которая еще не видно, когда будет. Уже имя его было уже превознес выше все эти вещи. Так что нету страха в том, что какая-то религия перегонит христианство или какой-то человек станет популярным христианством. Вы знаете, за последние 100 лет, проводит не 100 лет, а 50 лет,
20 ili realizam moja pistole na sound ele proivodi sa apros kakoi samois na shite no ime a história to boche se vovlial na história se é da agora Jesus now daje Alexander Makedonski Napoleon ani same priznavalis iskazali me bili velikimi i me zavojevali imperiji i carstva no tolka Isus завоевал мир без пролития крови, без оружия, но другим оружием любви. Это невероятно, это невозможно. Это его сделало выше всех. Кто это сказал? Наполеон, да? Или Александр Македонский? Кто-то из них сказал. Наполеон, по-моему, сказал, да. То есть это факт. Бог дал ему имя, которое выше. Написано, Бог дал ему не только имя, которое выше людских имен, но написано, Бог дал ему имя, которое выше всякого имени. Окей? Это значит, Бог превознес его и дал ему имя, которое выше имени даже сатаны, которое выше имени ангелов, которое выше именов всяких духов. Бог дал ему имя, которое выше всяких имен. Всякого имени. То есть вы можете назвать что хотите. И это все должно повиноваться Иисусу. Потому что в духовном мире они знают, Иисус уже превознесенный выше их. А вы знаете, конечно, что закон субординации есть такой. Если я директор фирмы или главный директор, менеджеры должны слушаться со мной. Если я хозяин фирмы, то начальники отдела должны слушаться. Если они не будут слушаться, они все теряют место. Так и в духовном мире. Если Иисус превыше всякого имени, значит, если вы приходите от имени Иисуса, всякое другое вещь на небе, на земле, во всех других планетах, или преисподних, то есть под небом, под землей, или в аду, или в раю, все, что имеет имя, и это значит все, что существует, они осознают, что есть одно имя, которое превыше их имени. Поэтому, когда вы приходите этим именем Иисуса, все должно преклониться. Поэтому, когда мы говорим именем Иисуса, ты дух рака, убирайся. Рак – это имя. Рак начинает слушаться. Когда мы говорим именем Иисуса, ты дух наркомании, выйди прочь. Наркотики – это имя, название. И оно начинает слушаться. Мы думаем, чего это так? А потому что мы не просто говорим пустое имя. За этим именем стоит личность Иисуса, личность Бога, стоит все небесное воинство. Написано, что все, что начало быть, и все существующее, и все видимое и невидимое, все было создано им. И им все держится. Имя Иисуса. И когда мы с вами празднуем 7 января, Рождество Иисуса, так легкомысленно мы все это делаем. Поэтому я об Иисусе проповедую в этом месяце. Только об Иисусе. Иисус – это моя жизнь. Иисус – это жизнь всего творения. Иисус – это то, который был превознесенный над всем творением. И кому должны поклоняться всякое творение. Всякое живое должны поклоняться Ему. Потому что Бог посему превознес Его. Превознес Его. И дал Ему имя, которое превыше всякого имени. Поэтому чудеса происходят в этом имени. Поэтому ангелы приходят в действие по этому имени. Поэтому небо слушает и реагирует, когда ты, простой людина, простой человек, приходит и говорит во имя Иисуса. В прошлый раз я рассказывал историю, как я попадал в аварию, другие рассказывали. Мы говорим во имя Иисуса, и машина перепропуска останавливалась.
To jest ili, człowiek tonul w wodę i on go w imię Jezusa kakata ni widima ya ruka przychodzi period dzięśina, który była beremena dumia bliznisami period yo i tashi ni seredzine more ni widima sekundu na beregu. Jak etapaya imię Jezusa? Za etim imieniem jest niebesne potwierdzenie, niebesne присутствие. Не привыкните к этому имени. Пожалуйста, не привыкните к этому имени. Не пренебрегайте это имя. Пускай имя Иисуса не станет просто религиозной фразой для вас. Пускай имя Иисуса не станет просто штампой, который мы заканчиваем или начинаем молитвой. Знаете, что как только что вы произнесете это имя, небо приходит в движение. Как только что вы произнесите это имя, дело сделано, контракт подписан. Как только что, я говорил об этом уже в прошлый раз, я не буду его повторять, но что-то должно действовать с этим именем, когда вы его используете. И мы об этом проповедовали в прошлый раз. Должно быть сочетание имени с чем-то еще. Я специально не назову чем, чтобы вы могли пойти и брать кассету в прошлое воскресенье. Так, теперь второе, первое, я же вам дал 12, или сколько я сказал? 12, чего я сказал? Истин об имени Иисуса Христа. 12 истин. Во-первых, в этом же месте, которое мы читали в Филиппийцам 2, 10 стих написано, в 9 стих сказал, посему и Бог превознес его и дал ему имя выше всякого имени, дабы, пред ним, перед именем Иисуса, преклонилось всякое колено, дабы перед именем Иисуса преклонилось всякое колено. Это значит, всякий человек, всякое колено, причем небесных, земных и преисподних, есть 3 миров. Есть 3 мира, то есть 3 миров. Вот, и эти из 3 мира, они все знают субординации. Иисус во всех миров, которые есть, они все должны подчиняться. Все существующее, видимое и невидимое, они все слушаются именем Иисуса. Окей, допустим, я помню, как, по-моему, Рейхан Бонк или какой-то евангелист был в Африке. И пошел для евангелизации в такое ужасное демоническое место. Такое кодосва синой. И когда он спал ночью, это Лестер Сомрал в Южной Африке, Южной Америке. И когда он спал ночью, бесы вошли, потому что он выгнал бесов днем, и он выгнал беса с одного очень кордона сильного. И когда он спал уже ночью, ветер вошел в эту комнату. Ночью все двери закрыты, окна закрыты. И в гостинице ветер, как вверх начал двигаться в комнате. Настолько, что шторы все полетало, все начало лететь. И это вверх взял его кровать и сдвинул его из этой стены, но в середине он проснулся, и он говорит, и он начал чувствовать такое давление, как будто его душит, пресс, и он слышит, что все, твой конец, ты умрешь уже все. И он говорит, я не знаю, уже поздно молиться. И Бог мне сказал, имя Иисуса. Он говорит, я просто сказал, как будто я проснулся, говорит. Я вспомнил имя Иисуса, он говорит, во имя Иисуса, говорит. Он говорит, затишье. И он говорит, значит, работает. Значит, во имя Иисуса. Он говорит, я стал смелее, говорит. И говорит, во имя Иисуса, во-первых, прекрати, дьявол. И он говорит, я сразу помню, что это того колдуна, кого я выгнал, этого духа. Тот дух вышел из колдуна и пришел теперь меня терроризировать. И говорит, я повелевал тебя, прекрати и выйди отсюда, чтобы все затишье стало.
Agora все стало затишье. Говорит, жду 5 минут, тише, тихо. Жду 7 минут, говорит, тихо. Он говорит, слушай, работай. Он говорит, у меня еще десновение больше появилось. Он говорит, я сказал, ну, дьявол, теперь вернись сюда обратно и поставь все обратно на место, как ты его оставил. Не такой порядок был, как 5 минут назад. Он говорит, пошел, лег спать. Он говорит, тут же, он говорит, во имя Иисуса. Он говорит, как только что я сказал во имя Иисуса, опять вверх. Серьезно, да. И все начали трястись, и постель, ну, кровать на месте, шторы на месте. Удивительные вещи. Что в этом именем? За этим именем бодрствует небо. За этим именем бодрствуют ангелы. За этим именем, друзья, бодрствует Бог Отец, Бог Дух Святой и Бог Сына. Чтобы подтвердить его в устах тех, которые зовут его. Конечно, мы не можем использовать имя Иисуса против воли Божьей. Мы не можем соглашаться на волю Божьей. Поэтому первая истина, которую я хочу, чтобы вы знали об имени Иисуса, в том, что Иисусу, именем Его, имя Его и Его личность, нужно, и этому имени нужно поклоняться. Это первое, что вы должны знать. Именем Иисуса нужно поклоняться, надо научиться поклоняться. То есть личность Иисуса, имя Иисуса нужно научиться. Вы помните, когда Матфея 6 глава 9 стих, он говорит, молитесь так, Отче наш, сущий на небеса, да святится что? Не слышу. Не слышу. Не слышу. Да святится имя Твое. Надо нам научиться освящать, поклоняться, обожать, посчитать этому имени. Потому что он говорит, что чтущий Господа, это Даниил 11:32. Если кто-то научится чтить Господа, чтущий Господа усилится и будут действовать. Если только мы сможем научиться осветить, поклоняться, обожать Иисуса. Не только Его имя, но за этим именем видеть Его личность, любить Его, обнимать, поклоняться, как мы сегодня делали. Сила Бога высвобождается. Допустим, вы замечаете, что когда мы начинаем поклоняться Иисусу вот так, для меня, когда мой дух полностью в это поглощается, когда я разгрет в духе, мой духовный человек просыпается, как бы. Я становлюсь как одно целое с духом его. Я начинаю видеть, слышать. Именно тогда вы слышите, я говорю какие-то проблемы там. Бог приходит, когда мы светим Его имя, когда мы поклоняемся Ему. Он говорит, Он вообще живет в словословии своего народа, поклонение своего народа Он живет. Он приходит обитать. Он приходит жить. Его присутствие приходит. То есть, когда мы поклонялись Его сегодня, присутствие Бога начало исцелять людей. И Бог мне начал это показывать, говорить. И я начинал видеть. То есть, научитесь каждый день светить Его имя. Потому что написано, это имя не только было превознесенное выше всякого имени, но больше всего написано, каждое колено должно клониться перед этим именем. То есть все должны поклоняться Ему. Слушайте, друзья, кто не поклоняется Господу сейчас сознательно, то есть вы будете поклоняться Ему, хотите, не хотите, вы склонитесь перед Ним рано или поздно. Либо при жизни здесь, чтобы Он стал вашим Господом и Спасителем, и повез вас в жизнь вечную, либо вы все равно будете вынуждены преклониться перед Ним, но уже насильно, силою, когда вы встретитесь с Ним лицом к лицу. А все, вы помните,
кто и вас помнит, ваши друзья, да, начальники на работе или мужья, которые говорят, а я сам себе Бог, я сам себе Бог. Какой Бог, какой сам? Молодец, красавец, умница. Здесь написано, никуда не денешься. Все равно каждое колено, причем включая сатану самого дьявола, никуда не денешься. Хочешь, не хочешь, каждое колено преклонится. Каждое преклонится. Либо добровольным, как твой Господь и Спаситель, либо насильно, как твой суд и обвинитель, и судья, который тебя потом осудит на вечное мучение в аду. По-любому придется. Единственная разница, если ты сегодня поклонишься ему, здесь склонишься колено перед ним здесь на земле, поклоняйся ему здесь на земле, служишь ему здесь на земле, он тебя избавляет от вечного мучения в аду. Но если ты здесь поклонился кому угодно, самому себе, ты сам себе сделал Богу, или деньгам поклонился, или грехам поклонился, или порнографиям, или сексу, а Бога, мне не до тебя. Ну, молодец, Господи независимый. Он тогда тебя заставит это делать. Хочешь, не хочешь. И тогда нас, кого вы обзывали глупыми, недалекими, неграми, последователями за Sunday, что он вас гипнотизировал и что он говорит, зомбировал, да. Вы смеялись над нами, что мы зомбированы, недалекие и так далее. Вы герои здесь пока. Тогда мы уже будем героями. Но мы не хотим быть такими героями, чтобы издеваться над мучащей душой. Мы хотим быть такой герой, который помогает избавиться людей от ада, который помогает людям осознавать и преклониться перед своим Спасителем и Господом уже здесь на земле, чтобы они были избавлены и в вечности. Кто-нибудь слышит меня сегодня? Это первое, что вам надо знать. Господу Иисусу, и это имя Иисуса надо обожать, надо любить, надо превозносить, надо поклоняться, надо, научиться светить это имя. Между прочим, пока я говорю второй пункт, давайте мы сделаем пожертвование на это самое, как называется? Строительство, да. Мы обещали, что мы будем это делать раз в месяц, раз каждое служение. Давайте это сделаем. У кого есть возможность, кто хочет, кому Бог ложит на сердце, пожалуйста. Второе, что вы должны знать об имени Иисуса, Матфея 1 глава, Матфея 1 глава. Двадцать первый стих. Здесь написано такие слова. Родит же сына. Слушайте меня, нет? Церковь, не слышу вас. То есть пророчествует. Здесь ангел пророчествует о рождении Иисуса. И говорит Иосифу, мать, то есть, как бы, да, муж Марии. Давайте вообще начнем с 20 стиха. Но когда он помыслил это, ангел Господень явился ему во сне и сказал: Иосиф, сын Давидов, не бойся принять Марию, жену твою, ибо родившаяся в ней есть от Духа Святого. 21 стих. Родит же сына, и наречешь ему имя Иисус, потому что он, или ибо он спасет людей от чего? Грехов их. Что обозначает Иисус? Ибо он спасет людей своих от грехов их. Ибо что обозначает Иисус? Тот, кто спасает и избавляет от силы греха. Слушайте меня внимательно.
очень хочу сейчас, чтобы вы слышали следующую фразу мою. Мы слышали об этом молодом человеке, который 15 лет был в тюрьме, да? Это ужасное переживание. Наверное, кто-то знает или слышал, что есть такая зависимость, как наркомания, наркотики. Ужасное переживание, зависимость. Люди хотят спрыгнуть, короче, прекратить это самое, не могут. То, может, мы все, наверное, сталкивались с зависимостью алкогольной, правда ли? Нет? И вообще, мы все знаем какие-то зависимости, какие бывают разные, душа мучает и болит. Но слушайте, друзья, есть что-то, что связывает и порабощает хуже, чем это делает наркотики, чем это делает алкоголь, чем это делает тюрьма, чем это делает мужья, такие диктаторы, да? Чем это делает Сталин, чем это делает Ленин, чем это делает коммунизм или система политическая. Порабощение самое ужасное, друзья, которое в этом мире есть, это порабощение греховное. Вот грех самое сильное, что может держать человека в рабстве. Вот нет ничего хуже. Вот рабство греха, как вам описать? Вот это хуже, чем ставить сети или ставить железо в душу человека. Рабство греха хуже. Вот жить в грехе, вообще всякое порабощение плохое, хуже. Но вот порабощение греха, человечество не знает ничего подобного или сравнимого. Кто из вас жив в грехе и кто из вас имеет такие зависимости или что-то, или блудео, или что-то такие, кто знает, о чем я говорю. Это ужасные вещи. И слушайте, друзья, почему мы с вами здесь находимся сегодня? Это не потому что, не благодаря пастору Сандей, не из-за пастора Сандей, как некоторые думают там за стенами этого места. Пастор Сандей вообще, это издевательство над Богом, чтобы подумать, что это человек это может делать. Мы все здесь сидим, потому что мы пережили одно с вами, что над грехом можно одержать победу. И мы это все вкусили, что Бог что-то сделал с нами. Он разбил силу греха. Он разбил рабство греха. А вы знаете, как это случилось? Когда мы призывали имя Иисуса. Написано в Римлянам, 10 глава, 11 стих или 13 стих. Всякое, кто призовет имя Его, спасется. Что я сказал? Имя Его. Что в этом имени? Вот что в этом имени. Матфея 1:21. И наречешь ему имя Иисус, ибо Он спасет. Имя Иисус, почему? Что обозначает Иисус? Ибо Он спасет людей от грехов их. Вот это имя обозначает всякий, кто призовет это имя, всякий, кто прибежит к этому имени. Сила, самое сильное рабство, которое есть, сила греха, сила порабощения, сила рабства сокрушается только под названием или вспоминанием или призыванием этого имени Иисуса. Что в этом имени? Всякое, кто призовет имя Господне, спасется от любой зависимости, от любого рабства, от любого порабощения, от любого умственной зависимости, от любого физической зависимости, от всякого рода рабства, всякое. Всякое обозначает, это женщина, это ребенок, это мужчина, это бандит, это наркоман, это уголовник,
это блудник, это коммунист, это убийца, всякий, кто призовет. Почему так сильно? Всякий? И не важно, что он сделал? Нет, всякий. Благодаря тому, что уже сделал, это личность Иисус. Он пообеспечил все, чтобы всякий, now всякий, убийца, всякий, грешник, всякий, мужчина, всякий, женщина, всякий. Кто призовет? Надо только призвать. Он на то и был послан, чтобы разрушить всякую силу греха, всякое рабство, зависимости, всякое, что держит человека от того, чтобы быть счастливым, радостным и в полете. Разбить и разрушить, сделать человека свободным. Разговаривайте с некоторые люди обижены на Бога. Oh no. Не понимаю его, не поняли. Now, чтобы наищество без страда не было меньше. Чтобы всякое рабство было посрамлено. Он пошел на то, чтобы отдать свою жизнь. И говорит, всякий, кто призовет. За что мы еще его обвиняем? Как мы можем все это крутить? Наоборот, сделать, что он уже виновный за наши горы. Я принял решение для себя. Я понял. Я уже слишком близко знаю Бога. И слишком много его понял. Что бы ни случилось со мной, что бы ни происходило в моей жизни, никогда Бога не обвинять. Никогда на Бога не обижаться. Никогда пальцу обвинение на Бога не указывать. Это Он на моей стороне. Это Он выступает за меня. Это не Он тот, кто против меня. Есть другой, кто против меня. Это дьявол меня уничтожит. Это враг моей души меня терзит и меня устраивает всякий. Кто-то говорит, а я же хожу в церковь сколько? А почему я не замужем? Кто-то мне сказал, что некоторые люди говорят, я хожу в церковь сколько? Почему я не замужем? Почему я расстроились для Бога? Я говорю, слушай, слава Богу, что ты ходил в церковь. То, что ты не замужем, это не беда. Спроси у тех, которые были замужем. И ты думаешь, что это Бог тебя, что-то не устроил? Наоборот, это Бог, тот, кто от тебя избавил от чего-то. Что бы ни случилось в твоей жизни, всегда be благодарен. Что бы ни случилось в твоей жизни, всегда be благодарен. С его стороны, он на твоей стороне. Он только выступает за тебя. Он только твои интересы ищет. Он только твою сторону выступает. Он только и делает одно, чтобы тебя было лучше. Он не тот, который воюет против тебя. Он не тот, который против тебя. Он тот, который за. Поэтому ради даже этого он пошел до такой крайности, чтобы отдать свою жизнь. Самое дорогое, что есть человека. Чтобы ты, всякий, когда ты призовешь имя его, чтобы ты был спасен. Но заметьте себе это слово еще раз. Всякий, ибо всякий, кто призовет имя Господне, спасется. Но давайте поразмышляем об этом. Но спасается от чего? Alright. Он спасет детей своих греховых. Это одно. Но там не написано только от грехов. Бог не ограничивает. Значит, если ты мама наркомана и призовешь имя Господне, Бог спасет твоего сына от наркотиков. Это значит, если ты муж больной женщины, всякий, кто призовет имя Господне, значит, ты призовешь
И твоя жена спасется. Всякий, кто призовет. Потрясающая вещь. От чего спасется? От всего, что человека беспокоит. От всего, что душит, что порабощает, что унижает, что приземляет, что издевает над человеком. Всякий. Окей, а есть у меня на работе проблема. Всякий, кто призовет имя Господне. И от проблем на работе спасется всякий, кто призовет. Фантастика. А если я хочу роды, и тяжело роды и так далее, всякий, кто призовет имя Господне. Резервированное имя, обеспеченное имя, забито все в нем в этом имени. Чтобы что бы у тебя не было, какая бы ситуация не была, всякий, кто призовет имя Господне, спасется. Иисус, имя Иисус, имя Иисус. О, имя Иисус. Имя Иисус. Имя Иисуса. У кого сейчас зависимость порнографическая, интернетовская, то призовет имя Господне, спасется. У кого-то сейчас зависимость, вы преследуете мальчиков, маленьких детей, то призовет имя Господня, спасется во имя Иисуса. У какой-то мать, вы послали вашу дочку в школу, как детский сад, или, по-моему, 9 лет девушки, и кто-то над ней начинает что-то играть, шуткой играть с ней и так далее, то призовет имя Господне, спасется. Безопасность для детей, безопасность для дочерей, безопасность для сыновей, безопасность на работе, в школе, на улице, от бандитизма, от проституции, от чего бы ни угодно, то призовет имя Господне. О, есть спасение в этом имени, друзья. Есть избавление в этом имени. Давайте начнем дорожить это имя. Имя Иисус. Мы Тебя любим, Господь. Я обожаю это имя. Кто какую-то песню поют, какое-то имя, какой-то Маевский написал какую-то песню. Да. Я обожаю. Да. Кто-то, давайте будем петь. О, Боже мой. Имя Иисус. Имя Иисус. Имя Иисус. Имя Иисуса. Иисус! Если вот одно, мне нужно слушать одно имя, одно свидетельство, когда вы призывали это имя, и вы получили избавление, или что-то проблема решилась. Есть кто-то здесь, который у вас вы не могли молиться, но вы просто призывали имя Иисуса, что-то Бог сделал. Есть бегом сюда ко мне, мне надо срочно слышать одну такую историю. Бегом ко мне. Кто здесь? Ну вот сюда, животы через лестницу, я ближе здесь. У меня была такая ситуация, когда только покаялся, мне тревога пришла, что что-то с отцом, но он должен был умереть, в катастрофу он должен был попасть. И я не умел еще молиться, и я знал только, что нужно только призвать Иисус, и я на языках молился. Просто молился Иисуса и на языках, спаси моего отца, просто вот имя. И молился, и попал отец в катастрофу, но все-таки остался живой. Имя Иисус. Это было года 4 назад.
И я в то время очень сильно, много лет болела. Это было такое состояние, когда я неожиданно для себя могла упасть. Все вокруг крутилось, у меня такое было состояние, как будто бы меня уносит куда-то. Это был страх, это чуть-чуть только рассказывать, то я не хочу больше об этом даже говорить. Вот, и однажды я вот собиралась в церковь, и я уже просто одевала куртку, протянула руку, и я вот так упала. Упала, и я не могла ничего говорить. Но в сознании было, что надо призвать имя Иисуса, потому что только Он может меня спасти. Вы знаете, уста были как будто бы связаны. И все это я понимала, и я как-то пробилась. Это Бог помог мне, конечно. И я не знаю, или это вслух, или это в духе, я стала говорить: Иисус, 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 где-то 3 раза. И вы знаете, все остановилось, состояние мое нормализовалось, и я встала совершенно обновленной. И я славлю Господа. И сейчас я так благодарна Богу за эту возможность говорить, потому что давно хотела об этом свидетельствовать, но сейчас как никогда это тот момент, когда спасибо. Это имя работает только когда вы прибавляете к этим именем вера в имя Его. Имя Его укрепило Его. Вера во имя Его. Имя Его укрепило Его. Всякий, кто призовет, слишком много уже. Я сегодня чуть не умерла ночью. Дело в том, что вчера я узнала свое предназначение. Я думаю, что дьявол хотел меня убить сегодня ночью. И я проснулась от того, что меня вроде бы как кто-то печку положил. Я не могла подняться, потому что у меня тело, вроде бы кто-то придавил его к постели. Я не могла ни пошевелиться, ни рукой, ни... Тише музыку. Ничем не могла пошевелиться. И когда я открыла глаза, на меня стены просто такое... Класс. Такое ощущение, что стены на меня навалились. И то я вообще ничего не могла. Я в итоге начала просто молиться громко и призывать имя Иисуса. И начала петь вот эту вот песню, этот припев. И я увидела, как что-то потихоньку начало меня отпускать. И в итоге я потом поднялась и... И сегодня вы здесь. Слава Господу. Вы знаете, мне удалили желчный пузырь 3 недели назад, и у меня никак рана все время гноилась. И в воскресенье я была на проповеди, я еле пришла, и пастор говорил эту проповедь об имени Иисуса. И вот сегодня ночью у меня так болел живот, я не могла встать, взять таблетку. Я вспомнила эту проповедь, сказала только «Иисус!» и моментально боль ушла. Иисус! Всякий, кто призовет имя Господне, спасется. Давайте будем шиновать, будем посчитать это имя. Не уходите, не спешите, просто поклонитесь. Иисус! Поклонись этому имени! Иисус! Busca un stare faccia любовь, полюбите его. Дайте ему знать, что вы его любите сегодня. Иисус, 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 ты моя любовь. Любите имя Иисуса. Любите Иисуса. Иисус, я у кого плечо беспокоит, любите Иисуса сегодня и призовите это имя.
зірок золотих, Тише мой мікрофон. аж до краю, як їх порахувати не знаю. Той, що зорі створив, їх в долоні тримає, він та зірка, що вже не згасає. Та щоб вічно я жив, він життя положив за мене на хресті. Так мене полюбив, що гріхи всі просив мені Отця явив. Ісус, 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 я промовляю знов і знов. Посчитай это имя, посчитай Иисуса сегодня. Ісус, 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 ти моя любов. Ісус, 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 я промовляю знов і знов. Ісус, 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 ти моя любов. Ісус, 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 Ой, да Иисусу! Ой, да я Иисусу! промовляю знов і знов. Иисус! Ісус, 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 ти моя любов. Ісус, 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 я промовляю знов і знов. Ісус, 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 ти моя любов. Скільки у небі зірок золотих, аж до краю, як їх порахувати не знаю. Той, що зорі створив, їх в